О, блин, вот как бывает, да, на даче в том 20 000 населенном городе развели такой костер. А, да, извините, забыл приветствоваться, приветульки или типа того, с вами Джоль, да, о, как бывает. Оператор, можешь отойти? Нет, никаких паузок, а? И никого не попадать в кадр, ок, а? Короче, вот как бывает. Да, а вы такой как все это разводили? Короче, я буду снимать до тех пор, пока он не сгорится до фу, то есть не будет гореть все, что тут находится, поняли? В общем, это тяжело разжечь, так как у нас никакого бензина и жидкости для розжига. О, начинает это сгораться. Во, видите, видите? Сейчас, дайте отфокусирую. Оператор, что ты делаешь? О, как начинает это сгораться. О, как. Да, я сейчас снимаю, а не оператор. О, как бывает. О, как. Ага. Короче. О, блин. Много-много раз. Люди, в общем, я боюсь это сейчас вот так рядом снимать, потому что тут полно вот этих угольков. Или что это такое? Такие белые остатки. Я не знаю, что это такое. Возможно, угольки. Хотя нет, не угольки. В общем, я боюсь, а если попадет в объектив, я еще не знаю. О, как разгорается. О, как. О. Такое впечатление, какой-то обряд. Или тут какие-то местные туземцы с пигмеями. Никакого гик-трипа на даче, наверное, не ждите, так как она находится в Псковской области, и тут нет никакого смысла снимать. О, да, вот как бывает. Блин, больно, нет, не больно, а жарко. Жаркого такого костра. Блин, жарко, конечно, ладно. Короче, давайте расскажу, как мы это сделали. Набрали просто кучу сухих деревьев и мертвых деревьев, точнее веток. Блин, жарко, отойду-ка лучше подальше. О, как бывает, о, как, ага. В общем, мы набрали вот этих веток дохлых, наложили сюда, нашли шину, а все знают, что шины хорошо горят. И все. Вот и весь костер. Еще бы бензин и жидкость для розжига, и это все туда пшикнуть. Кстати, у нас еще есть хлеб и кетчуп, и еще всякая еда, которую можно на огне пожарить. Вот это мы сейчас будем делать. А? Блин, просто вблизи вот так стоять, блин, как-то горячо глазам, и еще телу реально жарко. Да. А вы такой костер это развозили? Ставьте лайки, если да. О, как оператор несет еще вот этой херни. Так что будет жара еще больше, да, выдра? Не ожидаешь, что ты сгоришь здесь, а, выдра? Молодец, Блэк Пантер. Жарко. Если жарко, жарко, жарко и хочется пить. Да, что я несу? Вот, слышите, какой бывает звук? Слышите? Да, потому что это не мертвое дерево. Почему он его взял, понятия не имею. В общем, нам бы еще найти жидкость для розжига или бензин. Хотя у нас есть не пару бензоканистров в машине. Да. Сейчас, давайте лучше поставлю вот так штатив. Блэк Пантер, отойди! Сейчас, дайте. Вот так буду снимать. Не держа в руках, а просто на штативе, поняли? Да, вот как бывает. Да. Если вы не знали, то мы туда подбросили еще пару этих веток. И костер усилился. Да, усилился. Но на этот раз они были дохлые, а не молодые, как я тогда принес Блэк Пантер. Да, вы все поняли. Вот как бывает, да. О, выйду так. Не ожидал, что ты тут зажаришься. Да. В общем, я не знаю, сколько оно так еще. Оно будет так еще гореть. Не знаю, сколько. Но, блин. Но, не знаю, зачетно, наверное, большой костер. Не знаю, сколько будет гореть, но думаю, вам понравилось. На подъезде еще несколько листьев и деревьев, точнее. Во как! Видите, подбросили, вот видите? Не видите, я приближу. Вот, видите, сверху? Что это такое? Да. Я думаю, вам это реально понравилось. Сейчас мы еще тут шашлыки, хотя нет, будем мутить всякую жратву, будем жарить. Оба-на, еще у нас нет герой. Что? Для тех, кто не знает, это кошка была обычная. Давай, Блэк Пантер, давай. Молодца, молодчина. На подлете еще несколько этих деревьев. Тут реально у нас кучу вейперов. Вейперы, проваливайте, вейперы, что вы это делаете? Снупдог, что ты творишь? Да, что ты накурился травы? Да, травы тут довольно много. Что вы тут? Вейперы. Тут полно вейперов, вейперы. Уходите, проваливайте с нашей дачи.
Ну, на самом деле это не вейп, это обычный дым. Вы это сами поняли. Реально, большой костер. Но давайте, когда никого из левых людей в кадре не будет, хотя Black Panther есть, но он не левый, я проведу такую, просто вот такую, буду крутить эту селфи-палку, да, кстати, с помощью нее я сейчас снимаю, и буду говорить, что к чему, ок. Вот этот домик отдельно стоящий, вот. Вот это кухня. Короче, все будет написано, это вот, вы тут сами все видите. Вот. Вот там на заднем плане дома вы тоже видите. Это гараж. Да, дача не наша, а дедушки с бабушкой. Я тут с бабушкой и дедушкой. Вы тоже опять все видите. Вы тоже все видите. Пока я и снимал в кадре еще раз вейперы. Их стало еще в разы больше, еще больше. Ладно, продолжим экскурсию. Вот там. Видите вот такой? Там дом из угла. Это тоже сейчас видите. Огонь усилился, а значит у нас теперь все. Все, много вейперов, надо еще принести какую-нибудь еду и это зажарить. Кстати, мертвые деревья приближаются, я сейчас вернусь. Видите, сверху появились? Вот это и есть те самые деревья. Судя за всякие звуки, дедушка разговаривает. О, как! Ого! До такой степени он еще не разгорался. Да, мы большие костры уже разводили, вот там в Латвии. В Латвии, да, разводили, но вот тут еще никогда. Никогда. Блин, когда тут сидел, было не жарко, а теперь стало жарче. Давайте я отойду. Сейчас, дайте, я отойду. Так. Люди, а вы видите вот там какой-то дом? Вот за этим домом. Видите? Знаете, что это такое? Нет? Сейчас будет написано. Теперь вы знаете, да? Или же вообще давно было написано. Молодец, Black Panther, за деревья! В общем, как вы поняли, костер довольно большой. И еду мы не сможем заснять. Но понравился ли вам костер? Пишите в комменты. А? Напишите, пожалуйста, чем он вам запомнился. И ставьте лайк, если вы тоже такое разводили. Угу. Как вы поняли, люди, это будет очень долго продолжаться, и вечно я на это не могу снимать. Поэтому я хочу завершить съемку. Ну а с вами был Джолитл. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки за то, что такой костер большой. Нет, за то, что если вы его тоже разводили. Пишите в комменты, чем он вам запомнился. Ага. Короче, в общем, спасибо за просмотр, и да пребудет с вами сила.